покупали, и завтра, и все нам давали. Спрашивай. Спасибо. Syria and many country, mm-hmm. many people escape. Mm-hmm. But Ukrainian people fight. Mm-hmm. Every people fight. I help Ukrainian. Many people. Forever, I lived in Kharkiv, not come back to Japan. Він з нами спав рядом, з дітками общався, як він общався з ними. І вони понімали, вони гралися, вони любили, вони висіли на ньому. І він от вник у це життя наше. Купався в місті в раковині, у ванні, в туалеті, пробачте. Все прожив з нами. Все, спасибо. I support my Japan, many people support in Ukrainian people. Very good. I don't escape. Ну, во-первых, завтраки, каждый день вот это вот, казалось бы, и завтраки хорошие. Потом, я же говорю, таблетки, он у меня дефицитные таблетки, я не могла достать, он нам помог, мне помог достать таблетки эти, оплатил все. В общем, очень много, я же говорю, что вот эти вот наборы. Эта рыба без кости не такая, как провозная. I like Ukraine. I love Kharkiv. Very good. Polish Warsaw very good. But Kyiv and Lviv and Kharkiv very good. Very good. I love Ukraine. Thank you. You are welcome.